свободно с автобуса сойду. И к родному дому неспешно я пойду. Выйди мне навстречу, бабулечка моя. Ну, здравствуй, дорогой ты мой, как мои дела? Пригласи царевну, заботой окружит. На двоих пенечников печеньем угости. Супчика домашнего давно я не видал. Как же я от суеты, от городской стал. Отсюда уезжать, но моя работа не может меня ждать. Выходных я снова жду, чтобы легко пить и вернуться в дом родной, где так прекрасно жить. Еду в деревню, в одно из село, где мое далекое детство прошло. Где самый вкусный, где не спеши, где самое звездное небо ночи. Где самый вкусный, самое звездное небо ночи.